Здравствуйте, меня зовут Андрей, я являюсь представителем научно-производственной фирмы Incomc. Сегодня я хочу вам рассказать о сравнении устройства против храпа, которое производит компания Incomc, с подобными устройствами, которые вы можете найти в магазинах для здоровья. Итак, берем устройство, которое производит компания Incomc. Полное название – устройство полимерное с регулятором для предупреждения и лечения храпа. Торговая марка Extralor антихрап. Оно устанавливается внутри ротовую полость. Если простым языком рассказывать, как оно работает, при установке в ротовую полость язык упирается в ложечку, происходит напряжение мышц, соответственно, дыхательные пути не перекрываются, и храп не раздается, то есть все окружающие спокойно спят рядом с вами. Берем подобное устройство, которое вы можете найти за границей в нашей стране под названием Aveo TSD. Еще ее называют канадской соской. Как работает оно? Тоже сделано из силикона. Внутрь вы устанавливаете свой язык, если так можно выразиться, и спите с открытым ртом, с высунутым языком. Язык у вас, соответственно, погружен в это устройство. То есть язык не западает при сне, и дыхательные пути тоже свободны. Но это из описаний продавцов. Далее еще одно устройство, которое устанавливается внутри ротовую полость. Капа от храпа. То есть вы как вставную челюсть ее одеваете. Вроде как должно что-то там напрягаться при установке данного устройства, опять же не перекрываться дыхательных путей. Ну тоже это все со слов продавцов. Еще одно такое интересное устройство – это повязка. Вы ее одеваете на голову, здесь есть специальные прорези для ушей, то есть у вас получается сомкнутые челюсти, рот не открыт, соответственно дыхание только через нос, ну и тоже как бы храп, соответственно через нос не доносится. Все эти устройства предназначены для устранения храпа, но только одно из всех четырех прошло необходимые исследования и экспертизы. Это устройство с регулятором полимерное для лечения и предупреждения храпа компании Incomc. Все нормативные документы, которые должны быть у медицинского изделия, у него есть. У остальных трех данных документов нет, никакие исследования и экспертизы не проводились. И польза и вред от данных устройств не доказаны. Будьте внимательны при покупке устройств против храпа. Всегда обращайте внимание, кем произведено и какая документация есть на данной модели. Надеюсь, видео было полезно для вас. До новых встреч, всего доброго!